Приветствую вас, искатели знаний! С вами доктор Норд. На этом уроке мы поговорим о вещах, в которых должен разбираться любой уважающий себя разработчик. Я покажу вам, как приступить к профессии правильно. Вы узнаете, какие инструменты вам понадобятся, для чего их использовать и как их настроить. Смотрите видео до конца, и вы не только обретете необходимое понимание, но и заложите прочный фундамент для вашего будущего карьерного роста. Поехали! Если вы освоили прошлый урок, то уже знаете, что начать программировать можно буквально голыми руками. Для этого достаточно уметь манипулировать файлами и папками через терминал или файловый менеджер и писать код в простеньком текстовом редакторе. Безусловно, не обойтись без установки компилятора, если вы пишете, например, на C++, или интерпретатора, если вы адепт языка Python. Если же вы занялись веб-фронтендом, то и эти сложности вам ни к чему. Результаты своего труда вы сможете оценить в обыкновенном браузере. Тем не менее, мы вскрыли массу недостатков столь аскетичного подхода, из-за которых эффективность разработки существенно проседает. Давайте разберемся, что нам следует улучшить и что предстоит освоить. Пожалуй, самое простое – это установка современного браузера. Если вы уже пользуетесь каким-либо браузером из этой компании, то делать ничего и не нужно. Однако следует помнить, что технологии постоянно развиваются, поэтому в процессе обучения или разработки не забывайте сверяться со справочной информацией. Для веб-фронтенда хорошим выбором будет справочник от Mozilla Developer Network. Ведь некоторые нововведения могут иметь ограниченную поддержку, либо вообще носить экспериментальный характер. На начальном этапе без справочника можно и обойтись. Важнее подобрать добротные учебные пособия, а еще лучше гуру-наставника. И все же правильные привычки следует начать вырабатывать уже сейчас. И в любом случае следите, чтобы ваш браузер периодически обновлялся. Первым делом логично было бы поговорить о выборе и настройке интегрированной среды разработки, которая имеет доминирующее значение не только для фронтендера, но и в целом для любого разработчика. Но мы пойдем несколько другой тропкой и разберемся со второстепенными на первый взгляд программами. Несмотря на их невзрачность и кажущуюся необязательность, переоценить их полезность очень сложно. Сейчас просто доверьтесь мне и запаситесь терпением. Накодить вы еще успеете. Мы же спокойно и последовательно выстроим фундамент для комфортной дальнейшей работы. Далее я рекомендую вам освоить какой-нибудь достойный менеджер паролей, например, KeePass. Современная жизнь в мире информационных технологий переполнена всевозможными интернет-ресурсами и учетными данными. Поэтому чрезвычайно важно выработать соответствующую культуру их хранения и использования. Будьте уверены, менеджер паролей вам понадобится уже на этом уроке. После его установки создайте новый файл, базу данных. В нем будут храниться ваши логины и пароли в зашифрованном виде. Здесь важно придумать надежный основной пароль и запомнить его как следует. Для этого вы можете воспользоваться какой-либо мнемонической техникой. Также рекомендуется его записать и спрятать запись в надежном месте. Обязательно уделите время изучению вопросов безопасного хранения информации. А мы будем двигаться к следующей программе. На этот раз предназначенной для решения противоположной задачи.
бесследного уничтожения информации. Встречайте! Стиратель! Сотрет прошлое, чтобы защитить будущее. Только не путайте с одноименным кинофильмом. Программа Eraser «Стиратель» предназначена для безопасного удаления файлов так, чтобы сделать невозможным их восстановление. Или хотя бы существенно затруднить этот процесс, даже с использованием специализированных аппаратно-программных средств. Установите программу, и можно двигаться дальше. Теперь обзаведитесь парой адресов электронной почты. Первый – для регистрации на различных ресурсах. Держите его в секрете, он только для вас. Второй – для распространения в открытом доступе и коммуникаций. Его можно публиковать, сообщать друзьям, коллегам, работодателям и просто хорошим людям. Также, если считаете нужным, составьте себе псевдоним, под которым вы сможете представить ваши труды в сети интернет. Надеюсь, вы уже начали понимать ценность менеджера паролей. Если вы его проигнорировали, то у вас еще есть шанс вернуться и все сделать правильно. Дальше будет больше. Следующая замечательная программа, которая нам понадобится, это Страж конфиденциальности The GNU Privacy Guard, предназначенный для создания криптографических пар ключей, реализующий функции шифрования и цифровой подписи электронных сообщений и других данных. Разработчики программы GNU-PG рекомендуют проверять целостность скачанных файлов и предоставляют соответствующие цифровые подписи. В то же время бесполезно использовать только что скачанный экземпляр программы для проверки ее же цифровой подписи. Действительно, как мы можем доверять непроверенной программе какие-либо проверки? Такой парадокс решается достаточно просто. Ведь мы можем проверить контрольную сумму скачанной программы, сравнив ее с контрольными суммами, опубликованными в объявлениях о ее же выпуске. Благо, масса интернет-ресурсов дублируют эти объявления, и подделать их все крайне сложно. Посмотрим, что мы сможем найти. Зайдем, например, на сайт шоколадки. Так называется менеджер установочных пакетов для Windows. И найдем здесь выпуск нашей программы с контрольной суммой SHA-1. Далее рассчитаем контрольную сумму нашего файла. В операционной системе Windows это можно сделать с помощью утилиты certutil. На первый взгляд может показаться, что все это чересчур сложно и вообще не нужно. Но вот здесь как раз стоит поработать над собой и выработать еще одну хорошую привычку. Теперь мы можем их сравнить, они должны полностью совпадать. Чем больше таких объявлений вы найдете и, соответственно, чем больше сравнений сделаете, тем меньше вероятность, что вы столкнулись с подделкой. Но для учебных целей одного сравнения будет достаточно. И, наконец, после всех проверок мы можем спокойно установить и начать пользоваться программой GNU-PG. Начнем с создания нового ключа. Здесь можно выбрать значение по умолчанию. Впоследствии, при желании, можно будет вносить изменения. Далее введем данные, идентифицирующие владельца ключа. Также установим надежный пароль, символов на 20-30. Секретный ключ будет храниться на диске в зашифрованном виде. Мы получили две пары открытых и закрытых ключей, и теперь, используя их идентификатор, можем выполнять операции подписи, заверения и шифрования информации. Сохраним открытый ключ на диск и посмотрим на его содержимое. Теперь вы можете поделиться ним со всем миром. Далее экспортируем на диск секретный ключ. Этот файл мы сможем импортировать, например, в связку ключей на другом компьютере.
Посмотрим, что у нас получилось. Если вы были внимательны, то заметили, что вместе с ключами был создан также сертификат отзыва на случай, если секретный ключ будет скомпрометирован. Программа сохранила его в этом файле. Внесем всю эту информацию в нашу базу паролей. Создадим новую запись, внесем пароль секретного ключа и добавим файлы с открытым и закрытым ключами. Если вы потеряете файл с секретным ключом или забудете пароль от него, то доступ к этому ключу будет утерян навсегда. Отнеситесь со всей ответственностью к хранению этих данных. Также добавим сюда сертификат отзыва. По правде говоря, он обретает смысл, если хранится отдельно от секретного ключа, поэтому позже можно будет перенести его отсюда в другое место хранения, либо сейчас удалить и позже сгенерировать новый. И наконец, пришло время воспользоваться стирателем. Для обычного пользователя более чем достаточно выбрать щадящий алгоритм удаления. Сотрем теперь с диска файл с секретным ключом. А также сертификат отзыва. Ну что ж, можно выдохнуть. Но расслабляться еще рано. Впереди нас ждет еще пара непокоренных вершин. Пришло время немного выбраться из скорлупы и завести себе профиль на каком-либо сервисе управления репозиториями. Наиболее популярными на сегодня являются GitHub, GitLab и Bitbucket. Мы свой выбор остановим на GitHub. Создайте учетную запись. Не забудьте внести данные в менеджер паролей. Теперь зайдем в настройки. Добавим сюда открытый ключ. Так GitHub сможет верифицировать все подписанные данные в ваших репозиториях. Главное, будьте внимательны. Закрытый ключ Private только для вас. Открытый ключ Public для всего мира. А в этом меню сгенерируем криптографический талон, который все называют английским словом токен. Он понадобится в дальнейшем для загрузки ваших проектов в репозитории. GitHub предупреждает, что токен отображается единожды. Обязательно его сохраните, но не в текстовом файле на диске, а в менеджере паролей. Также создайте тестовый репозиторий. Сюда вы сможете залить свой проект и представить его мировому сообществу. Пускай GitHub создаст файл README «Прочти меня», чтобы наш репозиторий не был пустым. И тогда появится возможность активировать хостинг веб-страницы. Позже мы все равно все перезапишем. Для первичной настройки этого будет достаточно. И последняя на сегодня программа, которая обязательно должна быть в арсенале любого IT-разработчика, это система управления версиями. Встречайте несравненный Git. Скачайте приложение и установите его. Git для Windows поставляется с терминалом Bash, но вы можете использовать и CMD, и PowerShell. Однако здесь есть одна тонкость.
При обращении к приложению GNU-PG из терминала Bash наша связка ключей не видна, в то время как и из CMD, и из PowerShell она прекрасно обнаруживается. Так происходит, потому что в комплект Git также входит другая версия GNU-PG, которая создает связку ключей в другом месте на диске. Сейчас мы эту тонкость обойдем. Для этого изменим имя файла gpg.exe, расположенного в папке Git. Имеет смысл переименовать и остальные GPG файлы. Проверяем результат и убеждаемся, что все работает. Теперь выполним первичную настройку Git. Сперва отключим помощник по учетным данным, так как сначала следует изучить возможные варианты, а затем уже осознанно делать выбор в пользу того или иного способа помощи в хранении и вводе ваших учетных данных. Пока же мы будем вводить их вручную. Также вы можете самостоятельно настроить автозаполнение в приложении KeePass. Следующая настройка отключает интерактивное всплытие окна ввода учетных данных и позволит вводить их сразу из терминала. Далее выполним глобальные настройки Git. Выберем текстовый редактор, который будет использовать Git по умолчанию. Остановимся пока на приложении Блокнот. В дальнейшем вы сможете установить любой другой понравившийся редактор и задать здесь путь к нему. Также зададим расположение программы GNU-PG, чтобы Git мог выполнять операции цифровой подписи. Теперь введем информацию о себе, чтобы другие пользователи могли видеть авторство ваших разработок. Активируем опции цифровой подписи снимков и ярлыков, которые все называют английскими словами соответственно commit и tag, и зададим идентификатор ключа, которым Git будет их подписывать. Посмотрим, что у нас получилось. Все настройки появились в конфигурационных файлах. И, наконец, мы можем перейти к созданию репозитория. Создадим новую папку, инициируем новый репозиторий в ней. Свяжем его с репозиторием на GitHub. Сделаем пустой корневой коммит. Чтобы приложение GNU-PG сделало цифровую подпись, введем пароль секретного ключа из менеджера паролей KeePass. Дальше GNU-PG будет брать пароль из кэша. Закрепим за коммитом тег. Создадим файл списка игнорирования. Его можно пока оставить пустым. Веб-страницу я заготовил заранее. В ней будет открытый ключ. Добавим все файлы в репозиторий. И сделаем коммит. Оценим дерево коммитов. Обратите внимание, что все коммиты и теги имеют нашу цифровую подпись. И, наконец, зальем наш репозиторий на GitHub. Имя пользователя и токен также возьмем из менеджера паролей. Если вы все сделали правильно, то через короткий промежуток времени страница станет доступной онлайн. Но коммиты по-прежнему остались неверифицированными. Чтобы это исправить, добавьте ваш второй email к профилю на GitHub и пройдите процедуру его подтверждения. Как вариант, вы можете использовать email, предоставляемый GitHub как раз для этих целей. Однако в этом случае вам придется все переделать. И тогда GitHub внесет отметку «Верифицировано». Ну что ж,
Сегодня мы объединили разные инструменты в один оркестр и почти готовы сыграть симфонию. Безусловно, каждое из рассмотренных приложений требует более глубокого изучения, а лучше всего практики. Поэтому обязательно сделайте домашнее задание. Вы найдете его на GitHub в конспекте к этому уроку. Ссылка в описании. Суть задания в следующем. Здесь выложен открытый ключ, а также файл со спрятанной ссылкой. Скачайте эти файлы. Вы можете сделать это в браузере простым и удобным способом. Но лучше всего попробуйте с помощью Git клонировать репозиторий. Используя GNU-PG, откройте сообщение, и появится ссылка на секретное видео. На сегодня мы будем закругляться. Для одного урока информации более чем достаточно. Надеюсь, что даже если вы ничего не поняли, то вам было очень интересно. Поэтому ставьте лайк, делитесь уроком с друзьями, присоединяйтесь к Nordexium в Дискорде и обязательно подписывайтесь на канал. Ведь впереди вас ждет вторая часть. Только важная информация. И только для амбициозных и целеустремленных. А с вами был доктор Норд. Продолжение следует.